Дорогі діти Божі, дорога Церква Христова, вітаю вас, всіх. Сьогодні ми прийшли сюди, на це місце, прославити ім'я Господа, прославити Його псалмами, в проповідях всім тим, хто як може молитва, благослови нас цей час. Почуй наші молитви, почуй наші прохання. Благослови всіх, хто знаходиться і буде чути Слово Боже, яке буде читатися на цьому зібранні. Благослови тих, що ще в дорозі, благослови всіх наш город Житомир, благослови, благослови всі церкви, які в нашій Житомирі і Житомирській області, і всю країну благослови сьогоднішнє зібрання. І благослови по всьому світі дітей Боже, благослови тих, хто ще не знає тебе і відкрийся їм, благослови тих і почуй тих, хто нуждається в молитві, благослови хворих, благослови е, ранених на війні, благослови нашу Україну, захисти від всякого горя, від руйнувань, е, домівок. Сохрани, Господи, всіх і помилуй тих, хто потеряв живо, все Господи, і дітей потеряв. і їм дуже важко також прошу їх, утіш і відкрися, хто ще не знає тебе. Господи, дякую тобі за цей прекрасний день сьогоднішній. А я буду прославляти Господа псалмами. Солом, О молитва, о молитва. О молитва, о молитва. Жизни Богом ты Ночью я не спал, на коленях все стоял и душою с Богом говорил Ты услышь меня, мой Бог, среди жизненных тревог. Помоги я выбился из сил за окном бушует ветер, хлещет снегом летяным и такой же бурый сердце в этот вечер я. там и в опрах со слезами на глазах я скорбя Иисуса умоля о мой Бог ты знаешь все на душе так тяжело я измучен и почти упал на душе так тяжело, я измучен и почти упал. Боже мой, я жизни легкой и беспечной не хочу. Пусть страданий я искал на пути своем найду. О, в одном прошу лишь я, чтоб я чувствовал всегда, как твоя всесильная рука на плечах лежит моих и среди житейских вид ободряет ласково меня. О молитва, о молитва, благодарностью говорю, прославляю Божью силу, благо. Аллилуйя. Псалом. Взирайте, люди, на Слово Божье. Взирайте, люди, на Слово Божье, Пока еще ныне звучит. Оно ведь скоро закрыться может, Дух Божий об этом твердит. Скажут люди Слово Божье, Пусть же вернется к нам. Сколько люди не взывайте, Господь не ответит уж вам. Слова Амуса звучат так ясно, что он написал наперед, что люди горько стонать все будут, как жаждущий, жаждой томимый народ. Скажут люди слово Божье, пусть вернется к нам. Сколько люди не зывайте, Господь не ответит уж вам. Любовь Господню искать все будут, Как жаждущий ищет воды. Господь закроет от них спасение, Не смогут найти Уж они скажут люди слово Божье, пусть вернется к нам. Сколько люди не взывайте, Господь не ответит уж вам. Ходить все будут от моря до моря, чтоб слово. Господне найти. И полны будут мучения и горя, Не смогут спастись уж они. Скажут люди Слово Божье, Пусть же вернется к нам. Сколько люди, не взывайте, Господь не ответит ушла. Аллилуйя. Псалом отцы и матери. отцы и матери, отцы и матери, всегда спасибо вам за все, за все, за то, что с детства нас Христу направили и с ним мы радостно теперь поем. О, дай Господь, что вместе с вами мы на небесах Христа прославили, на небесах. Христа прославили. А сколько слез пришлось пролить за деток вам, молить отца о том, что нас он спас и Бог услышал все молитвы слезные, и каждый день от зла хранит он нас. О, дай Господь, чтоб вместе с вами мы на небесах Христа прославили на небе со Христа прославили не знаем сколько нам подарит жизни Бог быть может много лет или год, но быть душою мы И сердцем схожи, Отцы и матери на вас хотим. О, дай Господь, что вместе с вами мы на небесах Христа прославили. На небесах Христа прославили. Отцы и матери. Отцы и матери. Дети. Ищу Христа, моли. Веста Христа просла. Если солнце угасает за деревней за холм, она дух мой призывает на молитву пред Творцом, она дух мой. молитву пред Творцом. Тот, кто солнцем управляет, Тот по милости своей. Путь дитяти Устраивает В этой жизни среди людей. Пусть дитяти устрояет в этой жизни средь людей. Уж планет не без плодыка. взглянь на милое дитя. Солнце в си великой пред тобой бежит светя. Солнце в си великой, Пред тобой бежит светя. Но ты мне отцом открылся, Сын твой вечный стал мне брат. Он на землю к нам явился. Дверь открыть, Эдемский сад, Он на землю к нам явился. Дверь открыть, Эдемский сад, Духа твои в часто чувствую. И в мальве. Слышишь ты, Мау, Ближе все лечушь к себе. Слышишь ты, Мау, Юсинани, Ближе все влечешь к себе. В этот день при... Всем старание не исполнил я того, Что читал Твоим Писание, Книгу Слова Твоего. Что читал Твоим Писание, Книгу Слова. Твоего. Посмотри на раскаяние И проси, Творец, меня Совершимо ее желание Чтобы был сильнее я Совершимо ее желание чтобы был сильнее я. Угодите, желаю. Но я в жизни испытал, что не так я поступаю, как бы я того желал. Что не так я поступаю, как бы я того желал. Часто дух мой равнодушен, вера и любовь слова. Часто сердце малодушен холодна моя мольба. Часто сердцем молодушен Холодна моя мольба Недостатки замечаю А желание все сильней Быть как ангел я желаю чистых а чистым от земных страстей. Быть как ангел я желаю, чистым от земных страстей. О, возьми меня ты в руки, если я упадаю в сон. Вспомни те, кто в тайной муке, отвергает твой закон, вспомни те, кто в тайной муке, отвергает твой закон, кто не верит, кто гордится, кто в сомнении как огне. Научи ты их молиться, Дай им счастья, как и мне. Научи ты их молиться, Дай им счастья, как и мне. Псалом. Минуту жизни трудую. Веду ту жизнь трудную, теснится в сердце грусть. Одну молиту чудную твержу я на изоз. Одну молиту Чудную твержу я на есть сила благодатная, в созвучие слов живых и дышит непонятная святая прелесть в них и дышит непонятная святая прелесть в них с души как время скатится сомненье далеко и вечно и плачется, и так ли